Друзья, вы когда-нибудь слышали фразу «хороший управляемый герметичный камин»? Я вам это покажу буквально за 5 секунд или за 2 действия. Моментальное реактивное горение. Сейчас разгорятся полежки. Ну, пока наслаждайтесь, как быстро, круто горит камин. А теперь настало время волшебству. Вы только посмотрите. Я сейчас плавно передвигаю. Вот именно это я называю герметичный и управляемый камин. 2 действия. Открыл и закрыл. И за 10 секунд я вам показал, насколько крутой камин могут делать компания Astov.